Мы в Людиново. На КСП костельной песни. Зеленые горы. Это парк культуры отдыха, лыжные, велосипедные, пешеходные трассы, куда мы сейчас заходим. Место популярно среди местных жителей. На берегу красивого озера Лампань. Сейчас мы дойдем до местного источника. 3 ручья. Это красивое место. 3 родника собираются в одну чашу, и оттуда люди наседают святую воду. Он недалеко, метров 500 находится. Тут уже, видите, туристы по раз приехали ночевать. КСП слева озеро Лампать идет. Впереди поляна, где проходят соревнования по пению. А нам пока прямо дойдем до святого источника. Территория отдыха Зеленые горы. Красивые сосны кругом, видите, как красиво. Лыжные, велосипедные, беговые трассы. Слева уже слышится музыка бардов. Он еще не такой заслуженный, как КСП Брянский Волк или Трикородца, но тоже набирает популярность. Он на 5-й или 6-й раз собирается. Люди начинают приезжать сюда. В начале августа он проходит. Вот она, трасса. Вот, старт, финиш. Видите, трасса пешая, лыжная зимой, велосипедная. Зеленый город, 3 километра. Велосипедисты ездят. Такие красивые высокие деревья. Липы старинные, видите. Сосны огромные, корабельный лес кругом. Освещается трасса, видите, фонарями. Вот знаменитая фестивальная поляна. Людей уже много. Огонь горит. Открытие поляны. Сюда мы идем попозже. Сейчас наша главное дойти до родника 3 ручья. О, дядьковские барды известные. Так что милости просим наш край. Ну вот, видите, начинаются Зеленые горы. Это вроде карьеры бывшие. Теперь тут и горные походы, и лыжные, и горные велосипеды. А мы вниз к источнику 3 ручьев. Идем к источнику. Крапива высокая. Там горы, здесь источник. Крапива по плечи. Все ниже, ниже, ниже. К берегу озера выходим. Ниже, ниже, ниже идем. Вон зеленое озеро, видите, Лампать. Озеро позеленело. А вон впереди святой источник. 3 ручья. Паломники идут сюда, этой тропкой. Вон крапива стрекается. Кажется, еще дорога была верхняя, со ступеньками, а мы нижней шли дорогой. Вот он сам источник. Вот тут воду набираешь, пьешь. А вот видите, 3 ручья сливаются в одну чашу и наполняют купальню. Поэтому называется 3 ручья. Вода чистая, белая. Сейчас испить можно. По желобам 1, 2, 3 ручей стекают, видите? Объединяются вместе, идут в купальню. А там озеро Лампать зеленое. Купальня, пожалуйста. Видите, стружка, образа, купаться можно. Вода купальня бурлит прямо.
3 источников. А вот выходим на озеро. Озеро зеленое, такое красивое. Там оно очень большое-большое, а тут уже залив небольшой, зеленого цвета. Утки плавают, лес дремучий, красота. Видите, зеленый-зеленый вода. Это верховье его. А там Людиново город, оно все больше. Дальше пароходы по нему ходят. Там настоящее озеро, это заливчик. Зеленое все. Лесное озеро.